Канун Нового года, пора украшать дом. Но эта зеленая красавица не единственная в доме, достойная праздничного убранства. Камин – портал для Деда Мороза. Вот где требуется новогодний антураж. А чтобы украсить его по-праздничному, нам понадобится елочная гирлянда, ароматные свечи, несколько игрушек, снежный барс с бантиком, гирлянда. Хотя нет, барса лучше убрать. Продолжим баллончик с декоративной краской и шишки. Много шишек. Елочную гирлянду возьмем за основу. Можно использовать ветви натуральной елки. В моем случае елочка искусственная, поэтому, чтобы создать объемную композицию, распушаем все веточки. Еловый изумруд разбавим гирляндой с шариками из ниток. Настоящие шишки в паре с зеленью будут отвечать за природный стиль, а немного серебряной краски добавит праздничного блеска. Ароматные свечи разной высоты в объятиях нарядной ленты добавят романтичного акцента композиции. Не лишним будут и елочные шары. Используем белый, зеленый и нежно-голубой. Так мы соблюдаем важное правило – смешиваем не более 3 цветов. Не забудьте и про фасад камина. Его тоже украшаем новогодней атрибутикой, выдерживая единый стиль – свечи, игрушки и много блесток. Завершаем оформление уютным пледом. Включаем гирлянды, зажигаем свечи, выключаем свет. Место для самых теплых встреч готово.